и не находишь ничего очевидного. Все было нормально. Или казалось нормальным. Вот в чем дело, казалось. Потому что люди, которые исчезают без объяснений, не делают это внезапно. Они уходят медленно, тихо, изнутри. Задолго до того момента, когда ты замечаешь их отсутствие. Они уже давно сказали тебе все. Своим молчанием, своей дистанцией, своими короткими ответами, своими глазами, которые смотрели куда-то мимо тебя. Ты просто не читал эти знаки. Или не хотел читать. Если ты сам когда-то исчезал, ты наконец поймешь почему. Что происходило с ним до того, как он исчез? Потому что люди не исчезают из ниоткуда. Они не просыпаются однажды утром и не решают: все, сегодня я растворяюсь. Исчезновение – это не импульс, это результат. Длинный, тихий, накопленный результат множества моментов, которые остались незамеченными. Вот как это работает на самом деле. Говорить бесполезно. Не потому, что он сдался, не потому, что ему все равно, а потому, что он попробовал достаточно раз, достаточно разными способами, и каждый раз получал один и тот же результат. К моменту, когда ты замечаешь его исчезновение, он уже давно ушел. Ты просто не видел этого, потому что не смотрел. Или смотрел, но не туда. Его короткие ответы – это был сигнал. Его внезапная занятость – это был сигнал. Его улыбка, которая перестала достигать глаз, это был сигнал. Его молчание там, где раньше были слова, это был сигнал. Сигналы были. Всегда. Исчезновение без объяснений – это не жестокость того, кто ушел. Это зеркало. Зеркало того, насколько внимательно ты смотрел на человека рядом с тобой. И это больно принять. Знаю. Давай пройдем через него честно. Первый этап. Он надеялся. Он разговаривал. Намекал. Иногда говорил прямо. Иногда через поступки, через дистанцию, через молчание в ответ на что-то неприятное. Он давал шансы. Много шансов. Больше, чем ты думаешь. Второй этап. Он устал надеяться. Каждый раз, когда ничего не менялось, что-то внутри него гасло. Не резко. Постепенно. Как свеча, которую не тушат, она просто догорает. Это не смирение. Это истощение. Он начал замечать, как много энергии уходит на поддержание того, что давно перестало его наполнять. Как много он отдает и как мало получает обратно. Как часто он чувствует себя одиноким именно рядом с тобой. И это одиночество рядом с человеком самое тяжелое из всех. Четвертый этап. Он принял решение. Не в момент злости, не после очередного конфликта, не импульсивно. Зачем объяснять еще раз? Он выбрал себя. Молча. Окончательно. Про человека, который наконец решил, его покой важнее твоего комфорта. Его внутренний мир важнее чужих ожиданий. Его жизнь важнее роли, которую от него ждали. Теперь конкретно. Потому что люди исчезают по-разному. С разными причинами. С разной болью внутри. И понять, кто именно ушел из твоей жизни, это значит наконец понять, что произошло. Вот 3 типа. Честно. Без украшений. Тип 1. Эмоционально истощенный человек. Это тот, кто давал слишком долго. Слушал слишком много. Терпел слишком много. Отдавал, не считая. Поддерживал, не требуя ничего взамен. И именно поэтому его уход стал таким шоком. Ты не видел, как он заканчивался. Потому что он улыбался до последнего. И объяснять свой уход он не стал, потому что объяснения уже были. Много раз. И каждый раз они превращались в переговоры, в которых его границы снова оказывались под вопросом. Он просто ушел. Туда, где его нет, не будут переступать. Тип 3. Человек, который наконец выбрал себя. Потому что внешне все было нормально. Не было явного токсичного поведения. Не было грубых нарушений. Не было очевидного конфликта. Просто однажды этот человек остановился и честно спросил себя: «Я счастлив здесь? Я расту здесь? Я чувствую себя собой рядом с этим человеком, в этих отношениях, в этой ситуации?» Не громкое «нет», тихое, но абсолютно четкое. И он ушел. Без объяснений, не потому что хотел причинить боль, а потому что любое объяснение потребовало бы от него снова вложить энергию в то, от чего он уже решил уйти. Он выбрал себя. Впервые. Может быть, в первый раз в жизни. Люди не исчезают из хороших мест.
Они исчезают оттуда, где им систематически было плохо, но недостаточно плохо, чтобы окружающие это заметили. Они исчезают оттуда, где их присутствие воспринималось как само собой разумеющееся. Они исчезают оттуда, где объяснения уже не имели смысла. И если кто-то исчез из твоей жизни без слов, возможно, стоит не искать его объяснений, а найти свои ответы. Теперь самая практическая часть. Потому что понимание бездействия – это просто красивая боль. Ты можешь понять все, что было сказано в этом видео, и продолжать жить так же. Снова исчезать, снова терять людей, снова стоять с телефоном в руках и не понимать, что произошло. Хватит. Поговорим честно, с обеими сторонами. Но вот что важно понять. Исчезновение защищает тебя, но не исцеляет тебя. Ты уходишь из одних отношений и приносишь в следующие те же паттерны. Ту же неспособность говорить о боли вовремя. Ту же привычку терпеть до последнего. Тот же выбор – молчать вместо того, чтобы говорить. И цикл повторяется. Поэтому вот твое правило. Научись уходить со словами до того, как ты исчезнешь молча. Не громко, не агрессивно, просто честно. Мне здесь плохо. Мне нужна дистанция. Я больше не могу продолжать это. Одно предложение. Без объяснений на 3 часа. Без доказательств. Без оправданий. Просто правда. Вовремя. Это сложнее, чем исчезнуть. Намного сложнее. Но это единственный способ разорвать цикл и начать строить отношения, где тебе не придется исчезать. Еще одно. Перестань ждать, пока станет невыносимо. Говори раньше. Когда еще есть энергия на разговор. Когда еще есть шанс что-то изменить. Когда еще не все внутри погасло. Если ты тот, кого бросили без слов. Первое и самое важное. Перестань искать объяснения в его молчании. Ты не найдешь их там. Молчание – это не ответ. Это отсутствие ответа. И заполнять его своими версиями, своими страхами, своей виной – это самоистязание. Вместо этого задай себе честный вопрос. Были ли сигналы? Неочевидные, негромкие, тихие. Его короткие ответы. Его дистанция. Его усталые глаза. Его слова о том, что ему тяжело, которые ты, возможно, не принял всерьез. Потому что в этом твой рост. Второе правило. Перестань ждать его возвращения с объяснениями. Объяснения не придут. Или придут слишком поздно. Или придут, но не дадут тебе того закрытия, которого ты ищешь. Закрытие – это не то, что дает другой человек. Это то, что ты даешь себе сам. Скажи себе вслух: этот человек ушел. Это было его решение. Я не могу его контролировать. Я могу только контролировать, что я делаю дальше. Третье. Начни смотреть внимательнее на тех, кто рядом сейчас. Не на телефон в ожидании его сообщения. На живых людей рядом. На тех, кто остался. На тех, кто приходит, не исчезает. Потому что пока ты смотришь в сторону ушедшего, ты пропускаешь тех, кто выбирает тебя каждый день. Без исчезновений, без молчания, без загадок. Это и есть настоящее. Не то, что ушло. Я хочу сказать тебе кое-что важное. Не как финал видео, как человек человеку. Исчезновения оставляют следы. Это правда. Пустое место там, где был человек. Вопросы без ответов. Воспоминания, которые приходят в самый неподходящий момент и напоминают о том, чего больше нет. Это больно. По-настоящему больно. И не нужно делать вид, что не больно. Не нужно торопиться отпустить. Не нужно убеждать себя, что все к лучшему, раньше, чем ты действительно в это веришь. Боль от исчезновения человека без слов особенная, потому что у нее нет четкого конца. Нет последнего разговора, который можно перепрокрутить. Нет момента, где все стало ясно. Только тишина и твои вопросы в ней. Но вот что я знаю точно. Эта тишина не пустая. В ней есть кое-что важное. Что-то, что ты, возможно, давно не слышал за шумом отношений, за тревогой ожидания, за постоянным вопросом, что я сделал не так. В этой тишине ты сам, твой голос, твои настоящие желания, твои границы, которые, возможно, были размыты в этих отношениях, твое понимание того, кого ты хочешь рядом и кого не хочешь больше никогда. Исчезновение другого человека – это не конец твоей истории, это конец одной главы и начало другой. Вот кем ты становишься после того, как кто-то исчез без слов.
Если ты позволяешь этому опыту тебя изменить, не сломать, а именно изменить, ты становишься человеком, который смотрит внимательнее, который слышит тихие сигналы раньше, который не принимает присутствие другого человека как само собой разумеющееся, который умеет спрашивать, как ты на самом деле, и слышать ответ, настоящий ответ, не тот, который удобен, потому что рядом с тобой видят, слышат, замечают, и это меняет все. Между ними невидимый мост из всего, что не было сказано вовремя. Этот мост строится из молчания, из терпения, из страха быть честным, из привычки ждать подходящего момента, который так и не наступает. Не жди подходящего момента. Говори сейчас. Тем людям, которые рядом сегодня. Говори, что они важны. Говори, когда больно. Говори, когда хорошо. Говори, пока есть кому говорить. Потому что однажды может наступить тишина, и в ней уже не будет слушателя. Вот твое единственное задание после этого видео. Напиши сообщение одному человеку, которому давно хотел что-то сказать. Не завтра, сейчас. Одно честное предложение. Без украшений, без долгих объяснений. Просто правда. Вовремя. Напиши в комментариях одно слово, то, что ты чувствуешь прямо сейчас. Честно, без объяснений. Подпишись, если хочешь продолжать этот разговор. Здесь говорят о том, о чем молчат годами, о настоящем, о важном, о том, что меняет жизнь, если решиться это услышать. До следующего раза. Береги людей рядом, пока они рядом. It is not my fault. You are the one who messed it up.